صلى عليك الله يا خير الورى تعداد حبات الرمال وأكثرا صلى عليك الله ما غيث هما فوق السهول وبالجبال وبالقرى فوق السهول وبالجبال وبالقرى يا خير مبعوث بخير رسالة للناس يا خير الأنام وأطهرا نفدك بالأرواح وهي رخيصة ونحارب الغرب الدنيء الأغبار. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. لقد جاءت رسل ربنا بالحق. صلوا على رسولنا محمد. صلوا على شفيع ذنوبنا محمد. صلوا على طبيب قلوبنا وقرة أعيننا محمد. Продолжаем. Теперь мы говорим о учениках имама Тахауи, рахимуллах. Кто же учился у него? Из известных людей. Конечно же, учеников было огромное количество. И сейчас мы тоже в каком-то роде являемся его учениками, так как цепочкой мы связаны с ним, читаем его книгу, верим, считаем эту книгу авторитетнейшей книгой. Один из его учеников – это Хафиз Юсуф бин Касим Маянджи. Также имам Абу Касим Табарани, он сахиб Мааджим. Автор Мааджима – имам Табарани, известный ученый. Также Хафиз Абу Бакр ибн Мукри. Также Хафиз Абу Ахмад Абдуллах бин Ади сахиб Камаль. Автор книги «Камаль», известная книга, он является учеником имама Тахауи. Также Кады, судья всего Мисра, всего Египта, Абу Усман аль-Азди. Абу Усман аль-Азди, также имам Абу Саид бин Юнус аль-Мисри, рахматуллахи алейхим, и другие, и огромное количество еще учеников. Что же говорили ученые о имаме Тахауи? Очень нам важны слова тех, кто жил с ним в одно время. Например, можем вспомнить слова Ибн Нудейма. Он был единственным, то есть отличительным, он отличался своим знанием и зухдом, отреченностью от этого мира. Отреченностью от этого мира и своим знанием он отличался среди нас. Также сказал имам Абу Исхак Ширази в своей книге «Табакат Фукаха», книга, которая рассказывает о различных ученых факихах, и говорит, что Абу Джа'фар ат-Тахауи, он был неким заключительным кольцом, цепочкой самых великих ученых ханафитского мазхаба в Египте. Сказал о нем так. То есть хотел подчеркнуть его степень в знаниях. Также сказал имам Ибн Абдуль-Бар, имам Тахауи, он был куфийцем по своему мазхабу. Хочет сказать, что он был ханафитом. Он был куфийцем по своему мазхабу, но тем не менее он знал все мазхабы. То есть был ученым всех мазхабов, но придерживался куфийской школы. Что же мы можем сказать о трудах имама Тахауи? Это огромный пласт, то есть огромное количество книг. Имам Хафиз Абдуль-Кадр аль-Кураши, он говорит, что только по ахкамам Корана, только то, что касается хукмов, правовых решений Корана, имам Тахауи написал тысячи страниц, только то, что касается этого, сказал он. Также мы знаем о его книге «Ма'аниль Аthар», и это первая книга, которую он написал, книга «Ма'аниль Аthar». Также он написал «Баян Мушкиль Аthar». Это все известные книги, которые используют хадисы, о каждой книге можно рассказывать отдельно. И, кстати, на нее сделал мухтасар Ибн Рушд аль-Малики на книгу «Баян Мушкиль Аthar». Ибн Рушд аль-Малики делал ее мухтасар. Также у него есть известная книга «Мухтасар филь фикх». По фикху книга называется «Мухтасар», по ханафитскому мазхабу имам Тахауи написал. Также «Шарх Джамиуль Кабир», также он написал «Шарх Джамиуль Сагир», также «Шурутуль Кабир», «Шурутуль Сагир», «Шурутуль Аусат», «Махадр Сиджиллят», «Валь-Васая», «Валь-Фараид», книга так называется. Потом «Накду Китаб аль-Мудаллисин аляль Карабиси», также «Китаб Азаль», потом «Мухтасар Кабир», «Мухтасар Сагир», «Тарих Кабир», то есть по истории тоже у него книга есть. И очень интересная книга «Манакиб Аби Ханифа». Он также написал книгу о жизни имама Азама Абу Ханифа, рахматуллахи алейх.
Как мы уже сказали, что только по Корану, вопросы, касающиеся Корана, написал 1000 страниц, и об этом рассказал Кади Ияд в своей книге «Икмаль». Кади Ияд, мы знаем, это великий маликитский ученый. Кади Ияд, у него есть известнейшая книга, которая называется «Шифа», «Аш-Шифа аш-Шариф», что даже эту книгу в виде вирда, то есть постоянно читают, есть мечети, где постоянно ее читают. Например, я могу вспомнить мечеть Фатих, каждое воскресенье после фаджр намаза, в Стамбуле эта мечеть находится, вот уже 400 лет эта книга читается постоянно. То есть каждое воскресенье после утреннего намаза, там несколько ученых собираются, и один из ученых, Мухаммад Амин Сирадж, это ученик Мустафа Сабри и шейха Каусари, он до сих пор жив. И вот он каждое воскресенье на утренний намаз приходит, и они читают книгу «Шифа аш-Шариф». И этот адат, этот обычай не останавливается вот уже 400 лет. То есть Кади Ияд, это великий ученый, и прекраснейшую книгу написал. Читая книгу Кади Ияда «Шифа аш-Шариф», ты просто проникаешься любовью к посланнику Аллаха, саллиллаху алейхи саллям. Она не оставляет никого равнодушным. Ты, читая ее, начинаешь любить его и понимаешь, что это самый великий человек. Это очень важно. И вот этот человек в своей книге «Икмаль» написал о имам Тахауи. Также он написал «Навадир фикхия», она состоит из 10 томов. Также написал «Навадир валь-хикаят». Что такое «Навадир»? Фикхия – это очень сложные вопросы, которые, может быть, редко встречаются. Имам Тахауи, рахимуллах, описал их. Также у него «Навадир валь-хикаят», она состоит из более чем 20 томов, говорится в ней. Более чем 20 томов. Также у него есть книга «Хукму арады Мекка», правовые решения относительно земель Мекки. «Хукми арады Мекка». «Кисм фей валь ганаим», «Радда аля Иса бин Аббан». Перечислять книг очень много. И самая основная книга, которую мы будем читать, это книга «Акида ат-Тахауи». Книга «Акида ат-Тахауи», она небольшая, но она очень важная. И эта наука, она очень важна. Ибо когда мы говорим о любой из наук, и приходит ученый, который отдал свою жизнь этой науке, он будет говорить о ней так, что это самая главная наука. Очень важно изучать фикх. Почему? Потому что фикх – это счастье саада фиддарайн, счастье в двух мирах. Нам дает знать то, что ма'аляха ва ма'алейха, что для тебя и что против тебя. Без этого невозможно. И даже однажды я разговаривал с одним ученым хаттатом, знаете, наука хат, каллиграфия. Он так рассказывал о хатте, что это самая главная и самая важная наука в исламе. И он подкрепил свои слова далилем, он сказал: посмотрите, первые аяты, которые были ниспосланы в Коран, алляма биль калям, что Аллах научил человека калямам, и все, что вы изучаете, оно записывается посредством каляма. И даже Коран, который вы будете учить в последующем, он сначала записывается калямом. То есть он так рассказал, что хат – это самая великая, самая важная наука. Но если мы будем объективными, мы должны понимать, что наука определяется тем объектом своего изучения. Если фик, что изучает фик, что изучает тиб, медицина, но что изучает акида? Кого изучает акида? Разве мы не изучаем сифаты Всевышнего Аллаха? Разве мы не знакомимся с Господом миров? Ну и какова разница? То есть какая наука может сравниться с этой наукой? Итак, имам Тахауи, рахимуллах, он умер в Мисре, умер в Египте в 321 году и похоронен там же. И вот Мухаммад Захид Каусари, рахимуллах, великий ученый, и даже о нем говорили, что невозможно понимать ханафитский фикх в полной мере, не изучая книги Мухаммада Захида Каусари. Он написал отдельную книгу, которая называется «Аль-Хауи фисира имам Аби Джафар ат-Тахауи». Он написал книгу о жизни имама Абу Джафар ат-Тахауи, рахимахуллах та'аля. Итак, мы несколько слов прочитаем, табаррукан, начнем читать книгу. Бисмиллахир рахманир рахим. Мы начинаем со слов «Бисмиллахир рахманир рахим». «Бисми» с именем Всевышнего Аллаха Субхану Тааля, который является Ар-Рахман. Рахман, он проявляет милость по отношению ко всем в этом мире, не разделяя верующий, он неверующий. Всем проявляет милость, но Рахим, он проявляет милость только к верующим в день страшного суда. Он проявляет милость только к верующим в день страшного суда. Альхамду лилляхи раббил алямин. Вся хвала относится к Господу миров, тому, кто создал все мира. Мир людей, мир джиннов, мир животных. Все мира созданы им, и он управляет ими. Каля, сказал, алляма, сказал ученый, алляма, имам, аль-факих,
великий правовед, алямуль анам, знающий среди многих людей, худжатуль ислам, он являлся худжатуль ислам, он сам, просто вот он сам имел такой титул, что вот он есть доказательство ислама. Человек, видя его, вспоминал об Аллахе, человек, видя его, хотел принимать ислам. Как Ахмад бин Хамбаль, рахимахуллах, приводит в своем муснаде хадис, «Хияру ибадиллахи аллазина ида ру'у зукир Аллах». Лучшие рабы Аллаха – это те, когда ты на него смотришь, видишь, что вспоминаешь об Аллахе. «Ида ру'у зукир Аллах» – это лучший раб Аллаха. «Хияру ибадиллахи аллазина ида ру'у зукир Аллах». Итак, он алямуль анам, худжатуль ислам. По отношению к кому еще такой термин используется? К имаму Газали, конечно же, худжатуль ислам. Подобные лякаб, скажем, прозвище, эпитет, они, некие имена, они использовались по отношению к великим ученым нашей уммы. Например, когда мы касаемся науки аль-муль калям, науки таухида, науки акида, то, говоря шейх, люди понимали сразу же кого? Шейха Аш'ари. Шейха Аш'ари. Когда говорили слово «устад», то понимали из фараини. Когда говорили «лисан мутакаллимин», то понимали имама Бакилляни. Когда говорили «муфти Сакалейн», то понимали Ибн Камаль Паша. Ибн Камаль Паша – великий ученый. То есть, я даже сейчас сразу вспоминаю историю, когда Ибн Камаль Паша, они были вместе с султаном Салимом, отправились в Египет, чтобы Амана принести, то есть великие наследие пророка, саллаллаху алейхи ва саллям, перевести в Стамбул из Египта. И когда они ехали по дороге, лошадь Камаль Паши, она вот, бывает же, грязь вылетает из-под копыт, и это все попало на джубу, на одежду султана. Это все заморалось. Что делает султан? Он говорит, это из-под копыт великого ученого алима, он снимает этот чапан и говорит, чтобы его сохранили. До сих пор он хранится в музее, чтобы не мыли и сохранили с этой грязью. Говорит, может быть, это будет, говорит, положите его, говорит, рядом с вами, может, это, говорит, мне чем-то поможет потом. То есть, насколько они уважали великих ученых, насколько они ценили их знания. То есть даже, говорит, грязь из-под копыт ученых, она, говорит, для меня это шараф, это достоинство для меня, говорил он. Имам Камаль Паша, это великий ученый, он написал книгу, у него очень интересная книга есть, там Расаиль Хамс, 5 Расаиль, Фарк Бейн аль-Ашаир валь-Матуридия. Он, например, разбирает, приводит примеры, в чем есть отличие между ашаритским мадхабом в акиде и матуридийским мадхабом в акиде. То есть серьезнейшая книга, прекрасная книга. Также, например, термин шейхуль ислам. Имам Такиуддин Субки, его называли этим термином. Имам Ибн Хаджар, рахматуллахи алейхим аджмаин. То есть подобные термины, они всегда использовали, и мы понимаем, что данный термин, он использовался по отношению к имаму Тахави не просто из-за того, что кто-то хотел, чтобы он его уважал, или он не был этого достоин, и его назвали таким именем. Нет, на самом деле эти были великие ученые, никто не мог сказать слово против него. Эти люди были маусуи, они были подобны ходячим библиотекам, энциклопедиям, которые ходят на ногах. Это такие великие ученые. Мы сравниваем себя порой с ними, но не можем запомнить даже просто номер телефона. А вспомните имама Шафии, рахимуллах. Имам Шафии, когда он пожаловался своему учителю на свою память, он сказал, что мне теперь приходится читать страницу 3 раза, чтобы ее запомнить. Раньше я читал 1 раз, сейчас 3 раза я читаю. Он сказал, остерегайся от запретного. И он вспомнил, что он на рынке увидел ногу. Помните, да, эту историю? То есть что-то сделал запретное, и сразу же это повлияло. Как же мы можем себя сравнить с ними? Известная история, когда имам Мухаммад Шайбани, рахимуллах, будучи учеником Абу Ханифы, он выделял его очень сильно среди других учеников, и была некая зависть. Они начали спрашивать, начали говорить, почему ты его выделяешь среди нас? И чтобы показать, он привел лишь один пример. Когда они сидели в маджлисе, был ковер, и они подложили что-то вроде фанеры, что-то вроде такой толстой бумаги под этот ковер. И когда имам Мухаммад Шайбани зашел туда, все обратили внимание, он встал на этот ковер и резко остановился. И говорит, что случилось? Я, говорит, не понимаю, но такое ощущение, что или потолок чуть-чуть ниже стал, говорит, или пол поднялся. То есть настолько были внимательные люди, настолько у них была прекрасная память. И чтобы вы понимали, всего лишь за короткий срок, который исчисляется несколькими неделями, он выучивает весь Коран. То есть он знал какое-то уже количество, приходит к имаму Азаму Абу Ханифе, рахимуллах, тот не принимает его. Почему? Потому что ты не хафиз, я не беру тебя. То есть первый шарт, чтобы ты был моим учеником, ты должен выучить калям шариф, выучить слова Всевышнего Аллаха. И после этого станешь моим учеником. Проходит, то
То есть разные риваят, неделя, пару недель, он выучивает его и приходит к нему, будучи хафизом Корана. Здесь сейчас человек 2 номера не может в телефоне заучить и сравнивает себя с Абу Ханифой. Проходит какое-то время, если теряет телефон, если вот не будет у него в облаке это висеть, все, всех друзей потерял. И мы еще сравниваем себя с этими великими людьми. Итак, мы сказали Худжатуль Ислам, его зовут Абу Джафар Варак ат-Тахави аль-Мусри, рахимахуллах. И здесь мы остановимся. Ассаляму алейкум ва рахматуллахи ва баракатух.